Извините. Всем привет, дорогие друзья. Извините то, что я проспал вот второй отжим. Ой, первый отжим. Уколы. Блин. Я выйти хочу, а? О. Блин. Блин.
Так. Он замачивается. Учись. Учись. $24. Можно показать, что это 2H. О, 2H это как? Можно сказать, что это 2 часа. 2 часа уже подумал, что это на русском. 4. Ты куда-то идешь? Нет? Ой, сейчас присяду. Не говори. Так, лимит. Ой. О.
остановилась. На 17 минут. Давай крутись, крутись. Продолжим на третью часть.